Всем привет, дорогие друзья! С вами снова Ярослав. Я наконец-то вернулся с моря. Да, я уже в мытищах, я подзагорелый. Сейчас я гуляю. По всеми поздоровался. А так у меня больше ничего. Да. Купался отлично, вода нормальная, мне понравилось там. Говорю, еще проеду обязательно. Но я кинул монетку в море, значит, обязательно вернусь. Не важно. Ладно, всем пока, ребята. И до следующего видео. Пока.